Сегодня все лепить. Каждый свое задание. Значит, я скажу несколько слов об организации конкурса. Конкурс будет проводиться в шести аудиториях. Мы благодарим вас всех, что вы сюда пришли, к нам. Мы даже не ожидали, что будет такая масса людей. Значит, идея создания этого конкурса у нас зрела давно. Потому что у нас очень на Криворожье много детей, которые любят скульптуру. Приходят в художественные школы учиться. Вот в нашей школе приходят и говорят, я люблю лепить. И поэтому мы решили создать этот конкурс, чтобы у детей хотя бы один раз в год была возможность показать свои творческие возможности, самореализоваться. А у педагогов была мотивация провести уроки скульптуры в течение года и подготовить детей на этот конкурс. Потому что, к сожалению, не во всех школах есть возможность работать глиной, пластилином и вообще преподавать предмет скульптуры. Поэтому мы решили создать этот конкурс. Назвали мы его «Скорбы Криворижья», потому что основные скорбы – это все вы. Вы – это наши алмазы, которые в умелых руках учителей заблестят, как бриллианты. Я очень рада всех вас видеть. И я теперь понимаю, что все это не зря, и что Люди и дети любят в вашем городе меньше лепить, чем рисовать. Я очень восхищена тем, что вас так много. Но говорить хочется очень много теплых слов вам. Но я думаю, что ваши работы, детские работы, которые мы видим по окончании конкурса, скажут нам намного больше, чем я сейчас могу это сказать. Хочу поздравить вас с первым Криворожским конкурсом скульптуры Скорбы Криворища. Дети младшей группы у нас будут любить, как правило, образы животных и птичек. Немного старше дети, 8-10 лет, они создают образ украинских женщины, Господы. У нас господыня, это хозяюшка. Значит, на Украине у нас женщины были трудолюбивые. Она постоянно находилась в работе. То она вышивала, то она пряла, то она кормила э, животных. Потом, когда она выходила замуж, у нее дети заботу добавляли ей. Она там ребенка на руках колыхала. Хлебосольно угощала этих самых костей, хлеб солью. Значит, вариантов очень много. Yeah. Этой работы у меня э, стаканчик с кистями, палитра и картина. Это все признаки художника. А вокруг у меня э, вот эти полосы – это как свет, свет в будущем. Вот это у меня само название картины. Это можно сказать как нагрудная медаль. Вот и дома с, с людьми, и речку сгулец и с В плане нота, у нее изображена, изображена природа. Ну, вот такая. но она еще не закончена. Еще фотосъемная гитаря. Возьмем фотосъемную гитару. Художник. это два художника, мальчик и девочка, держат палитру. На палитре стоит... Птичка, которая держит э, в клюве кисточку, и, э, а сзади э, шахты, заводы. Я решила сделать художника. После него я сделаю музыкальные инструменты и две маски. вокруг он находится как в цветке и вокруг достопримечательности Кривого Рога. Здесь будет памятник, который стоит на дзержинке солдата, завод КМК и педагогический институт. по три медали. Это идея — это все как бы птица с силуэтом, с крыльями, с хвостом. Я работаю в Гриме, а потому что решила попробовать. Я раньше не, Но делала, не работала в Гриме, мне не стало интересно. А, задумка моя, ну вот эскиз, я соединила тоже несколько видов искусства, потому что я делала на курс там мне уточняли художник, либо музыкант, либо музыкант. решила использовать достопримечательности Кривого Рога, именно эту лодочную станцию. Я больше акцентировала в своей работе внимание, конечно же, на тексте, ну и он на первом плане. Ну, можно как сказать, на крыльях лебедя. Ну, это несет как бы тему самого нашего конкурса. Я выбрал, как бы, такую форму колокол, э, ну символизирует, бы, э, что э, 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 все звенят, э, змеет, э, ну, свое добро. что это искусство кривого рога именно поэтому я сделала рог рог ну и потом мне, мне очень нравится муза и все связано с этой темой поэтому я сделала арт в виде музы ну и как бы есть музыка кривой рог присутствует поэтому я решила добавить еще изобразительного искусства где палитры На переднем плане девочку, которая бросает голубя. Голубь это как мир во всем свете, ну как мир, мир людей. На заднем плане у меня так изображены детали Кривого Рога. Это ну, производство, либо завод там, или шахты какие-то большие здания высокие. Потом вагончики, цветочки. И ну, у меня в основном сделано в виде палитры чтобы оно как бы изображало какое-то искусство но сделано мне в виде палитры